What's on your mind? Wandering around, looking for truth. Едем в очень красивое место под названием Симфония камней. Экстремальчик, экстремальный режим. Нам сказали, что мы правильно едем. Вот охранная будка, устроиться на работу можно. Парев. О, видочек. Давай, знаешь, Ребята, просто экстремальный экстремал. Это для пацанов он обычный день, это экстремальный экстрим, блин. Это у нас тут экстремальный экстрим, а... Чё, Банти, опять? Partes? Der Jumper, gar nicht, nicht? Ah, Я снимаю, нельзя туда. я ничего не вижу. Вот это камни, как будто лед. Вон отсюда смотри. Видок, ребята, просто бомба. Огонь! Оля, отойди, машинка едет. Там, ребята, водопад маленький. Давай. Это место, ребята, называется Симфония камней. Сюда действительно стоит приехать. Камера так хорошо это не передает.